Я искупала свой реквизит в посудомойке, и вот что из этого вышло. Эту тарелку я купила в фикс-прайсе. Первая мойка стерла половину рисунка. Очень жаль, ведь остальная посуда из фикс-прайса моется отлично. Я не знала, что стаканы с двойным дном нельзя мыть в посудомоечной машине. Видите эти капли? Они не внутри, не снаружи, они между стенками этого стакана. У следующего стакана вообще странная история. Он просто треснул после мытья. Его брат-близнец купается в посудомойке уже более года, и ничего с ним не происходит. Думаете, эта вилка серебристая? Она была из золотого набора, но она просто искупалась в посудомоечной машине много раз. И здесь не важно, премиальные это приборы или их недорогие аналоги. Так что заранее проверяйте, можно ли мыть каждую вещь в посудомоечной машине, и не совершайте моих ошибок. Всех обняла.